Всем привет, друзья! С вами на канале Александр. И сегодня мы опять будем экспериментировать над металлоискателем Пират. В частности, хочу я немножко развеять миф о том, что многие говорят, что вот если стоит преобразователь, поэтому ваш Пират гудит. Ну, то есть вся проблема как раз в том и заключается, что многие собрали плату, вот, все правильно сделали. Вот, как у меня микросхема UD2, NE555 стоят. Все здесь правильно собрано. Подключил я вот через преобразователь. Батарейка. Сами видите, да? И вот включаешь его, он гудит. Но для начала смотрите, вот я оба регулятора, видите, я их загнал в то положение, когда они замкнуты. Естественно, при включении он должен сейчас гудеть. Но теперь я эти регуляторы вот поворачиваю в обратную сторону. То есть, видите, я ставлю максимальное сопротивление. Включаю металлоискатель. Видите, он все равно гудит. Вот катушка у меня. Давайте сейчас посчитаем, сколько на этой катушке витков находится. Вот все четко, чтобы вы понимали. Это витая пара от интернет-кабеля. Там как пишут, нужно намотать 3 витка, в каждом по 8 жил. И вот получается 24 витка. Но у меня, так как вот я распустил, я буду считать парами в каждой. И вот сколько пар получим, умножим их на 2. Поехали. Вот раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вот, у меня 12 умножаем на 2, 24 витка, все как положено, прям вот как пишут в интернете. Диаметр катушки у меня сейчас померяю, какой здесь получился. Ну, у меня примерно 20 сантиметров. Но там пишут, что он должен быть 25 сантиметров или 2 метра провода. Друзья, ну вот здесь ровно 2 метра, но 25 сантиметров никак не выходит. Вот как ни крутите. Я отмерил, обрезал ровно 2 метра здесь. Хотите верьте, хотите не верьте. Поэтому, когда обрезаете, обрезайте больше, 2,5. Вот тогда вот возможно и будет ваш металлоискатель правильно работать. Диаметр должен быть больше, вот настолько больше. Это одно. Но второе. Я взял вот, обрезал теперь. Не, что я вам еще покажу. Какой миф я хочу развеять. Я-то питал сейчас от преобразователя. А многие, да, вот пишут, да, вот уберите преобразователь, подключите вот аккумулятор, и металлоискатель будет исправно работать. Типа по питанию что-то не то. Хорошо, давайте я сейчас тоже сделаю такой эксперимент. Уберу-ка я питание с преобразователя, подключу аккумулятор. Вот он. Включаю питание. Резисторы. Сейчас этот на минимуме и этот на минимуме. Гудит, никак на металл не реагирует. То есть все то же самое. Одно вам могу сказать 100%, преобразователь тут ни при чем. Что сейчас я сделаю? Вот я намотал катушку. Сделал, правда, меньше диаметром. Но здесь ровно 2,5 метра. Но никак не 2, как пишут. И у меня вот получилось 4 витка провода. Вот, видите, да? То есть 8,4 это 32 витка. Если делать диаметром больше, это будет примерно вот такого диаметра катушка. Вот настолько будет больше. Я уже пробовал, просто мне такая большая не надо.
и при том же количестве витков. Ну, давайте вот, чтобы вы были уверены, что вы делаете, я сейчас померю диаметр этой катушки. И вот она у меня так вот, если по среднему брать, где-то в районе 19 сантиметров вышла. Вот она у меня такая. Давайте сейчас я ее подпаяю. Вот. Сейчас эту выпаяю. И мы сделаем, попробуем еще такой эксперимент с вами провести. Здесь детали все стоят четко по схеме. Тут я ничего сейчас не менял. Чтобы вы понимали. Просто хочу сделать это видео, чтобы у вас многие вопросы отпали в том плане, что почему металлоискатель гудит. И вот уже много читаю, не только у себя в комментариях, на других YouTube каналах. Там тоже спрашивают. Думаю, давайте я вам помогу немножко в этом плане. Так, вот я эту катушечку подпаял. Убираю в сторону. Теперь смотрите. Сначала подключим от аккумулятора. И посмотрим, что же у нас получилось. Подключаю аккумулятор. Включаю питание. Вот, пожалуйста. Видите разницу? То есть металлоискатель начал исправно работать. Сейчас регулятор, вот который у нас на 100 кОм, он сейчас стоит у меня на минимуме. Вот, минимальное у него сопротивление. Вот, на 100 кОм. Сейчас я так вот в сторону отнес катушку. Вот. Вот они, щелчки пошли. Просто тут вот так держать не могу возле камеры. Сейчас вот загрублю немножко настройки. Покажу, что, видите, он работает. Вот даже вот как-то так бы он. Вот сейчас минимальные настройки. Вот. Как бы. Вот так лучше держать. Вот. Видите, когда вот колечком берусь, он реагирует на колечко. Ну, хотя бы так, ну, не хочется мне сейчас подвешивать где-то катушку, искать место. Ну, в общем, вы поняли. Факт в том, что вот сейчас настройки минимальные, металлоискатель у нас работает. Опять же, вы сейчас скажете, вот аккумулятор подключен, давайте подключим преобразователь. Давайте посмотрим, как будет работать, опять же, от преобразователя. Будет ли при этом какая-нибудь разница? Вот сейчас я опять подключаю все это дело. Вот оно у вас, видите, преобразователь. Вам видно, да, все подключено. Включаю. Вот. Опять же. Видите, чуть-чуть стало хуже. Не спорю, хуже. Все-таки ток у преобразователя, друзья, он не такой достаточный, как у аккумулятора. Но отрегулировать можно. Видите? Уже чувствительность ухудшилась. Батарейка здесь абсолютно новая, заряжена. Питание преобразователя я выставил 12,6 вольта. На аккумуляторе, вот когда он заряжен, у меня сейчас больше идет. Давайте я вам сейчас точно покажу, какое же здесь питание. Вот разницу. Но я вам все равно скажу, тут даже до 10 вольт будет просадка. Все равно будет чувствительность выше, чем аккумулятор и преобразователь. Поэтому я даже считаю, что мерить и не стоит. Я эти все уже эксперименты проводил.
Поэтому даже у меня есть где-то видео, что там на моем канале я, по-моему, аж до 7, по-моему, вольт снижал питание металлоискателя, и он исправно работал. Чувствительность, конечно, очень упала, но работал. Так что вот поймите, что вот с преобразователем все тоже будет работать. Вот. Сейчас. Вот. Видите? Вот на колечко как реагирует. Видите? То есть с преобразователем даже сделал чувствительность поменьше. И получается, вот тут за столом можно вам показать, что он на золото нормально реагирует, примерно 10 сантиметров. И это при том, что тут куча металлолома у меня на столе, если так выразиться. Тут вот и компьютер прям рядом стоит, и сама вот лупа рядом металлическая, и телефон тут направлен, ну все, что хотите. Вон тут всякие железки у меня на столе, все это. Вот так оно работает, друзья. Что могу сказать? Кому видео понравилось, не забудьте на канал подписаться. Ставьте лайки. Пусть у вас удачно все получится. До новых встреч. Пока-пока. И еще забыл сказать, впереди будет много интересного.